Меня зовут Настя. Сегодня я вам покажу свои два травянчика. Начнем с того, что этот травянчик мне подарил мой старший брат. Ему уже 23 года. Он нашел его в Курске. Точно не знаю, сколько он стоит. Но смысл в том, что здесь находятся семена. Вот можно создать, здесь темнее такие семена они будут да, вот, расти все выше и выше ну где-то такое темное то есть вот на ушках тоже скорее всего будет ну все понятно можно взять отсюда ну, их можно будет образовать значит я не буду сегодня показывать как его заливать что с ним делать это я буду снимать завтра потому что он после холодной улицы но зима идет пускай он как сказать, побудет в тепле. Сейчас я вам прочитаю, что для него нужно. Вот такая вот коробочка находилась, вот написано травянчик. Тут вот такие травянчики. У меня тут разные животные, у меня это белочка такая вот. Ну, это, думаю, понятно всем, все поняли, все. И в конце я вам еще расскажу, как его можно заценить. Если вы увидите, вы можете сами читать. Первое. Полностью погрузите изделие в воду. Комната на 3-4 часа для замачивания. Траванчик, травянчик, должен весь пропитаться с водой. Это вот здесь что находится. Теперь второе. Разместить в светлом и теплом месте. На блюдце или поддоне. Значит, третье у нас теперь. Как поливать. Поливать по мере высыхания один раз в 2-4 дня. Полным погружением в емкость с водой на 10-15 минут. На 7-10 дней начинает подрастать трава. Четвертое. Стрижку от травы производить при достижении 80 см. Вот так вот. Вот так вы можете самим читать. Пятое после стрижки подкормите универсальным удобрением для комнатных растений. И теперь состав. Состав очень легок. Все возможные ингредиенты, только надо немного потрудиться, чтобы вы достать. Первые опилки. Второй – семена газонных трав. Третье – капрон. Ну, имеются капроновые колготки и желательно белые. И акриловые краски. Теперь приступим к тому, как сделать этого со своими руками. Ну, то, что я вам состав прочитала, я еще раз повторять не буду. Но вам все это точно понадобится. И еще нам понадобятся такие вот ниточки. Ну, тоже от капроновых колготчик взяли, так вот, полоски отрезали. Берем с вами капроновые колготки, набиваем его опелками. Этими ниточками, конечно, придется немного постараться, трудно, думаю, будет сделать. Вот этими штучками делаем разную форму. Вот здесь тоже делаем бантики всякие, привязочки. Можно роз... акриловой краской закрашивать. И вот тут тоже оранжевый все Самое главное, вы должны желать обычно на спинку, на головку. Смотрим, у... кого сделать. Можете сделать человечка для начала, самый легкий, думаю. Или просто мячик с кривой. Чтобы он у вас тоже рост и всякое такое. Вы чувствовали себя зимой, как весной. А тут положить газонные семена надо обязательно. Ну, капоу кого должно быть. Чтобы растягивалось, топилочки видны всякие. Еще можно взять глазики. Тут решать сами. Можно сделать то же самое из ну, из виды, вида, как вы делаете там, например, ушки. то есть также сделать глазики. Ну, думаю, это будет неинтересно, скучно. Ну, вот это такие глазики. вырастет у нас или нет, ну, я все же надеюсь, что да, на спине травка. И на ушах, скорее всего, тоже. Да, она должна быть такой зелененькой. Я вам читала, ее нужно будет подстригать ножничками. Чик-чик. Ну, до такой степени, какой вам нравится. Можете сделать причесочку ей, наверное, даже. У меня эта девочка, понятно, по ресничкам. Сейчас вам покажу, какие травянчики бывают. Их еще называют не травянчиками, а эго-живчик. -живчик. Может, вы слышали где-то. Вот это мальчик. У него нету никаких ресничек на глазках. Он немного плохо видно, вот так вот будет лучше, думаю. А вот травка тут. Ее, чтобы она была ровной, тоже постригать надо. Вот это птичка тоже мальчик, ресничек нету. Ну, тут бабочка, скорее всего, просто так добавлена. Бантик тут. И У них каждый лапка, наверное, такое удобрение. Кроме Ком этого где не увидела? Ничего тут нету. У этого птенчика птенчика есть. И вот это у нас девочка, у нее реснички. У нее очень видно, скорее всего. Даже я сама еле вижу так. И вот тут краска тоже находится. Это я не пойму, ушки или руки. Скорее что... Это у нас девочка. И мне брат пообещал, когда он, поскольку живет в Курске, работает уже сам. У него есть своя девушка, живут гражданским браком. Сами себе покупают. И он работает это... Ну, в цветочном магазине. уже что у такие продавались травянчики Он выбрал мне такую белочку. Он мне пообещал, что в следующий раз, когда он приедет, он приведет мне еще какого-нибудь травянчику Он сказал, что есть там божьи коровки, мишки, и я даже не знаю, бабочки, может, хотя бабочки в них в траву как-то не вырастешь сильно. Может, там кротики будут. В общем, разные в том, что еще можно сделать самим такое. ну конечно с набором время. и вот смотрите, я его несколько раз протыкал и уже на столе появился мусор. Он будет потом его. ну вот, из за него уже куча пятен на столе. ну в общем, ему надо будет покажать воду. и как все это сделать, я вам покажу в следующем видео. А следующее видео я буду снимать именно завтра. Не пропустите мои видео. Всем пока. С вами была Настя. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.